низко летают самолеты. И мы полетаем. Улица сиреневая. Цветет сирень. Идем к Бельведеру. Облачка сегодня, ну погода теплая, безветренная, дождика пока, слава богу, нет. Полетаем. Вот такая сирень на сиреневой улице Сашина. Очень красивые желтые цветочки. Сиреневая улица. Выходит прямо к Бельведеру. Обвязана. Опасная зона. Вот закрыт. Возможно, обрушение. Действительно, обрушение. Обрушение. Печально. Красиво. Бельведер, прекрасный вид. По задумке Николая I, он должен был стать центром Петергофа. И с него открывались прекрасные окрестности, виды на окрестности. Посмотрим. Как поют птички. Замечательно. Вот как замечательно птички поют. Бельведер.
Очень хорошо. Тихая, теплая, облачная погодка. Бельведер. Пытаюсь запустить коптер, а он не хочет запускаться. Чего-то я еще не понимаю. Разберемся. Не все сразу. Разберемся, глядишь, и получится. Вот, полетели, полетели, полетел малыш. Вот. Тут птички вокруг него летали, как бы не напали. Но я думаю, для первого полета даст. Замечательно. Поснимали бельведер. Разобрались немножко с коптером. Для первого раза хорошо. А сейчас пойдем в луговой парк. Посмотрим. Купаются ли люди? И сами заплывем и взглянем на подводный мир. Как замечательно поют птички. Прекрасно. Вот какой пруд. И водопад. Водичка бежит на фонтаны. Чудесно. Старые аллеи лугового парка. Какая красота!
чудесно. Пруды, кувшиночки, клекают утки. Утка с утятами плавает. Замечательно. Какая прозрачная водичка. Накрапывает дождик. Но мы успели немножко пролететь. Дубочки. Плотинка с водопадиком. Пожалуй, здесь можно и окунуться. Не знаю, камушки, наверное, скользкие. Ну, потихонечку, аккуратненько залезть. Водичка удивительно теплая. Замечательно. Дождик, вода. Чудесно. Очень теплая водичка. Кайф. Кайф. Красота. Вот сегодня утята, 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 утята. Куда вы спешите? Плывите ко мне, утятки, суточки. Чудесно. Вот какой напор воды. Труда, где я сейчас купался. Дно ручья в ракушках. Наверное, речной жемчуг можно поискать.
И еще пруд. Островок с дубочками. Обложенные диким камнем берега. Красиво, но в воду заходить по ним скользко. О, как лягушки. Что это? Кукушка. Кукушка и лягушка. Затихли лягушки, услышав кукушку. Красиво. Вот как чудесно. Накрапывает дождик. Что это? Капелька попала на объектив. Ага. Дождик накрапывает. Тепло. Луговой парк. Красота. Замечательно. Чайка рыбу поймала. Рыбку тащила. Чайки ловят рыбку. Атмосферная руина розового павильона. Здесь возлежала спящая Венера, которая сейчас возлежит на Царицыном острове Ольгиного пруда. К ней мы еще пойдем, когда расцветут розы. Водопадик. Здесь под камушками маленькие мы ловили налимов.
наверное, они и до сих пор здесь водятся. Вот как атмосферненько. Чудесно. Красивый дубок. Замечательная прогулочка. Подписываемся, ставим лайк и пока-пока.